Наверное, где-то легкая эйфория была после двух побед и недооценили соперника, но и столько технического брака и проигранных единоборств, конечно, недопустимо для того, чтобы достигать положительного результата. Но все-таки моменты сегодня уже ждут. И Данишевки не забил. Не будем обольщаться теми моментами, наша задача моменты доводить до конца, а этого, к сожалению, сегодня не получилось, и моментов было создано не так много, как нам бы хотелось, и игра сложилась не по нашему сценарию, соперник, в принципе, сегодня выглядел достаточно квалифицированным, а наших усилий и мастерства не хватило для того, чтобы эти квалификации ниже. Замены в перерыве были связаны с тем, что игроки не выполнили то, что вы требовались или вы хотели просто усилить еще больше атакующий потенциал? Ну, я думаю, что в первую очередь с тем, что Белгинский и Сакуренко не выполнили те функции, которые предположены игровые ситуации и установкой. И надежда была на то, что и Загальский, и Родина все подборы единоборство единоборства, и они в этом отношении были немного лучше. Бенгарский неплохо вошел в игру. Но я думаю, что это как раз моя тренерская наверное, оплошность или недочет, раз не угадал со стартом состава. Но эти игры как раз тем хороши, что они могут показать, кто есть кто, и мы можем оценить реальные возможности на сегодняшний день игроков, По той плотности э, таблицы сейчас можете ли вы э, реально оценить, какая команда еще помимо Олимпика может претендовать на выход в премьер-лигу? И входит ли в их число зеркала, поскольку сейчас, даже несмотря на это поражение, разница там совершенно небольшая. Ну, скажу... На сегодняшний день плотность турнирной таблицы достаточно редко такое бывало в первой лиге, достаточно большая. И наша задача не смотреть, на каком мы будем вместе, а э, основная задача это все-таки организация игры, улучшить качество организации игры, э, для того, чтобы футболисты синхронизировали свои действия, понимали друг друга, Основное это повысить качество атакующих и оборонительных действий, найти гармонию и найти людей, которые способны выполнять те задачи, которые стоят. А сегодня были ли игроки, которые вы довольны, несмотря на отрицательный результат? Ну, я не думаю, что можно быть довольным, если отрицательный результат какими-то отдельными игроками, но тем не менее сегодня очень мало технического брата, даже идущих игроков было это бросалось. тем не менее, были ряд игроков, которые тот же местный воспитанник Гимков, хотя он выглядел в любом случае со своими недочетками, достаточно основательно. И Игорь Загарский вышел тоже, повторюсь, не, неплохо в игру вошел. Но в целом комплекс футбол не играет по а этой неиндивидуальной спорту, поэтому здесь решается все вы по выигрыше.